Выходим на простор степного океана. Вот стонет в зелени, как челн в равнине вод. Мерза водей цветов в волнах травы плывет, минуя острова багряного бурьяна. Темнеет, впереди ни шляха, ни кургана. Жду путеводных звезд, гляжу на небосвод. Вон блещет облако, а в нем звезда встает. То за стальным Днестром маяк у Аккермана. Как тихо! Постоим. Далеко в стороне я слышу журавлей в незримой вышине. Внемлю, как мотылек в траве цветы колышет, как где-то скользкий уж, шурша в бурьян, ползет. Так ухо звука ждет, что можно бы расслышать и зов с Литвы. Но в путь никто не позовет. Едва трепещет флаг, в полуденной Эстоне, как перси юные, колышется волна. Так дева томная, счастливых грез полна, проснется и вздохнет, и вновь отдастся дреме. Подобно стягам, в час, когда окончен бой, уснули паруса, шумевшие недавно. Корабль, как на цепях, стоит, качаясь плавно. Смеются путники, зевает рулевой. О, море, меж твоих веселых чуд подводных живет полип. Он спит при шуме бурь холодных, но щупальца спешит расправить в тишине. О, мысль! Тебе живет змея воспоминаний. Недвижно спит она под бурями страданий, но в безмятежный день терзает сердце мне. Гремит, как чудища снуют валы кругом. Команда! По местам! Вот вахтенный промчался, по лесенке взлетел, на реях закачался и, как в сетях, повис гигантским пауком. Шторм! Шторм! Корабль трещит! Он бешеным рывком метнулся, прянул вверх, сквозь пенный шквал прорвался, расшиб валы и нырнул, на крутизну взобрался, за крылья ловит вихрь, таранит тучи лбом. Я криком радостным приветствую движение, косматым парусом взвелось воображение. О, счастье! Дух летит во след мечте моей, и кораблю на грудь я падаю, и мнится, мою почуяв грудь, он полетел быстрей. Я весел, я могуч, я волен, я как птица. В лохмотьях паруса рев бури, свист и мгла. Руль сломан, мачты треск, зловещий хрип насосов. Вот вырвало канат последний у матросов, закат в крови померк, надежда умерла. Трубит победу шторма. По водяным горам, в
кипящем хаосе, в дожде и вихре пены, как воин, рвущийся на вражеские стены, идет на судно смерть. И нет защиты нам. Те падают без чувств, а те ломают руки. Друзья прощаются в предчувствии разлуки, обняв свое дитя, молитву шепчет мать. Один на корабле к спасению не стремится. Он мыслит, счастлив тот, кому дано молиться, или быть бесчувственным, или друга обнимать. Аллах ли там воздвиг гранитную громаду, престол для ангелов из мерзлых туч сковал, или дивы из камней нагромоздили вал и караваном туч поставили преграду? Какой там цвет? Пожар? Конец ли Цареграду? Или в час, когда надолу вечерний сумрак пал, чтоб рой ночных светил в потемках не блуждал, средь моря вечности Аллах зажег лампаду? Там побывал я, там гнездо зимы седой, истоки родников и быстрых рек начало, из уст моих не пар, но снег валил густой, где нет пути орлам, моя нога ступала. Шли тучи подо мной, а в них гроза дремала, и лишь одна звезда горела над челмой. Там Чатырдак. О! Безлюден пышный дом, где грозный жил Гирей, трон славы, храм любви, дворы, ступени, входы, что подметали лбом, пошив былые годы, теперь гнездилище лишь саранчи да змей. В чертоге, вторгшийся сквозь окна галереи, захватывает плющ, карабкаясь на своды, творение рук людских во имя прав природы, как Валтасаров перст, он чертит надпись «Тлей». Не молкнет лишь фонтан в печальном запустении, фонтан гаремных жен, свидетель лучших лет. Он тихо слезы льет, оплакивает лень. О, слава, власть, любовь, о, торжество побед! Вам суждены века, а мне одно мгновенье. Но длятся дни мои, а вас пропал и след. Молитва кончена, и опустел джамит. Вдали растаяла мелодия призыва, зари вечерний лик порозовел стыдливо. Золотой король ночей к возлюбленной спешит. Светильниками звезд гарем небес расшит, меж ними облачко плывет неторопливо, как лебедь, дремлющий на синеве залива. Крутая грудь бела, крыло, как жар, горит. Здесь минарета тень, там тень от кипариса. Поодали глыбы скал уселись под горой, как будто дьяволы сошлись на суд Эблиса под покрывалом тьмы. А с их вершин порой слетает молния, и с быстротой Фариса летит в безмолвие
пустыни голубой. Ты в сказочном саду, в краю весны увяла, о, роза юная, часов счастливых рой бесследно пролетел, мелькнул перед тобой, но в сердце погрузил воспоминаний жало. Откуда столько звезд во мраке засверкало? Вот там, на севере, над польской стороной. Или твой горячий взор, дитя к земле родной, рассыпал угольки, когда ты угасала? Дочь Польши, так и я умру в чужой стране. О, если бы меня с тобой похоронили! Пройдут здесь странники, как прежде проходили, и я родную речь услышу в полусне. И, может быть, поэт, придя к твоей могиле, заметит рядом холм и вспомнит обо мне. До срока срезал их в саду любви Аллах, не дав плодам созреть до красоты осенней. Гарем оперлы спят не в море наслаждений, но в раковинах тьмы и вечности, в гробах. Забвенье пеленой покрыло время прах. Над плитами челма, как знамя войска тени, и начертал Геур для новых поколений усопших имена на гробовых камнях. От глаз неверного стеной ревнивой скрыты у этих светлых струй, где не ступал порог, о, розы райские, вы отцвели забыты. Пришельцем осквернен могильный ваш порог, но он один в слезах глядел на эти плиты, и я впустил его. Прости меня, пророк. Скачу, как бешеный, на бешеном коне. Долины, скалы, лес мелькают предо мною, сменяясь, как волна в потоке за волною. Тем вихрем образов упиться любо мне. Но обессилен конь, на землю тихо льется таинственная мгла с темнеющих небес, а пред усталыми очами все несется тот вихрь образов. Долины, скалы, лес. Все спит. Не спится мне, и к морю я сбегаю. Вот с шумом черный вал подходит, жадно я к нему склоняюсь и руки простираю. Всплеснул, закрылся он. Хаос повлек меня, и я, как в бездне челн крутимый, ожидаю, что вкусит хоть на миг забвенья мысль моя. Пред солнцем гребень гор снимает свой покров. Спешит свершить намаз свой нива золотая. И шелохнулся лес, с кудрей своих роняя, как с ханских четок, дождь камней и жемчугов. Долина вся в цветах, над этими цветами рой пестрых бабочек, цветов летущих рой, что полог зыблется алмазными волнами. А выше саранча вздымает зарь свой. Над бездной морской стоит скала нагая.
Бурун к ногам ее летит, и раздробясь, и пеною, как тигр, глазами весь сверкая, уходит с мыслью нагрянуть в тот же час. Но море синее спокойно, чайки реют, гуляют лебеди, и корабли белеют. Повеял ветерок, прохлады лаская, светильник мира пал с небес на четвердах, разбился, расточил багрянец на скалах и гаснет. Тьма растет, молчанием пугая, чернеет гребни гор в долинах. Ночь глухая, как будто в полусне журчат ручьи в потьмах. Ночная песнь цветов, дыханье роз в садах, беззвучной музыкой плывет, благоухая. Дремлю под темными крылами тишины. Вдруг метеор блеснул, и, ослепляя взоры, потопом золота залил леса и горы. Ночь, одалиска ночь, ты навеваешь сны, ты гасишь лаской страсть, но лишь она утихнет, твой искрометный взор тотчас же снова вспыхнет. Склоняюсь с трепетом к стопам твоей твердыни, великий Чатырдак, могучий хан Ейлы. О, мачта крымских гор, о, минарет Аллы! До туч вознесся ты в лазурные пустыни, и там стоишь один у врат надзвездных стран. Как грозный Гавриил у врат святого рая. Зеленый лес — твой плащ, а тучи — твой тюрбан, и молнии на нем узор откуда блистая. Печет ли солнце нас, плывет ли мгла, как дым, летит ли саранча, или жжет геур селенья, ты, Чатырдак, всегда и нем, и недвижим. Бесстрастный драгоман всемирного творения, поправ весь дольный мир подножием своим, ты внемлешь лишь Творца предвечные веленья. У ног моих лежит волшебная страна, страна обилия, гостеприимства, мира. Но тянется душа безрадостная сира в далекие края, в былые времена. Литва, в твой темный лес уносится она от соловьев байдар, от смуглых дев Салгира. Мне ближе зелень мхов, чем в небе цвет сапфира, чем апельсинных рощ багрец и желтизна. Оторван от всего, что мне навеки свято, среди этой красоты я вновь грущу о ней, о той, кого любил на утре милых дней. Она в родном краю, куда мне нет возврата. Там все кругом хранит печать любви моей. Но помнит ли она, тяжка ли ей утрата? Молись, поводья кинь, смотри на лес, на тучи, но не в провал.
Здесь конь разумней седока. Он глазом крутизну измерил для прыжка и стал, и пробует копытом склон сыпучий. Вот прыгнул, не гляди, во тьму потянет скручи. Как древний Аль-Каир, тут бездна глубока. И рук не простирай, ведь не крыло рука. И мысли трепетные не шли в тот мрак дремучий. Как якорь, мысль твоя стремглав пойдет ко дну, но дна не достигнет. Хаос одновременный поглотит якорь твой, и челн затянет вслед. А я глядел, мерза, но лишь гробам шепнул, что различил мой взор сквозь трещину вселенной. На языке живых и слов подобных нет. Ты видишь небеса внизу, на дне провала? То море. Присмотрись. На грудь его скала, или птица, сбитая перунами, легла, и крылья радугой стоцветной разметала? Или это риф плывет в оправе из опала? Не риф, но туча там. Она, как ночь и мгла, полмира тенью крыл огромных облекла. А вот и молния. Видал, как засверкала? Но конь твой пятится. Тут пропасть, осади! Пусть он, как мой скакун, возьмет ее с размаха. Я прыгаю. Сперва исчезну, но следи. Мелькнет моя челма, ударь коня без страха и шпоры дав, лети, лишь призови Аллаха. А не мелькнет, вернись, тут людям нет пути. Обломки крепости, чья древняя громада, неблагодарный Крым твой охраняла сон. Гигантским черепом торчащий бастион, где ныне гад живет, и люди хуже гада. Схожу по лестнице, тут высилась аркада. Вот надпись. Может быть, герой здесь погребен? Но имя, бывшее грозой земных племен, как червь, окутано листами винограда. Где италийский меч монголам дал отпор, где греки свой глагол на стенах начертали, где путь на Мекку шел и где намаз читали, там крылья черный гриф над кладбищем простер, как черную хоругвь, безмолвный знак печали над мертвым городом, где был недавно мор. Мне любо, Айдак, следить с твоих камней, как черный вал идет, клубясь и нарастая, обрушится, вскипит, и серебром блистая рассыплет крупный дождь из радужных огней. Как набежит второй, хлестнет еще сильней, и волны от него, как рыб огромных стая, захватят мель и вновь откатится до края, оставив гальку, перл или коралл на ней. Не так ли, юный бард, любовь грозой летучей ворвется в грудь твою, закроет небо тучей? Но лиру ты берешь,
и вновь лазурь светла. Не омрачив твой мир, гроза отбушевала, и только песни нам останутся от шквала, венец бессмертия для твоего чела. Несчастный ястреб, здесь, от чуждым зодиаком, заброшен бурею вдаль от родных дубрав, упал на палубу и, крылья распластав, весь мокрый, на людей глядит померкшим зраком. Но не грозит ему безбожная рука, он в безопасности, как на вершине дуба. Он гость, Джованна, гость, а гостя встретить грубо, то значит бурь гнев навлечь на моряка. Так вспомни, обозри весь путь судьбой нам данный. По морю жизни ты сеть хищников плыла, я в бурях утомлял намокшие крыла. Оставь же милых слов, пустых надежд обман. В опасности сама не ставь другим капканы.